Есть ли у нас телеканал 92 News, Пакистан? Thank you, ma'am, and good afternoon. I am Shahid Gumman, correspondent Pakistan. My question is, what role can Russia, Pakistan, China, and Iran play together in this situation in Afghanistan? How does Russia see Pakistan's role in peace in Afghanistan? Роль Пакистана, Мы считаем чрезвычайно региональные усилия по содействию урегулированию ситуации в Афганистане и по противодействию угрозам, которые с территории Афганистана исходят. Не буду их сейчас все перечислять, уже говорила только что на эту тему. С Китаем, Пакистаном и Ираном у нас налажено взаимодействие по афганской проблематике на различных региональных и международных площадках. Перечислю некоторые. В рамках региональной четверки Россия, Китай, Пакистан, Иран. Первая встреча состоялась в Душанбе 16 сентября этого года на полях саммита ШОС и ОДК. Следующий – это московский формат консультации по Афганистану. 20 октября третье заседание состоялось в Москве. Следующее – это расширенная тройка Россия, Китай, США, Пакистан. 19 октября в Москве, правда, без участия. И вот еще один формат – региональная встреча стран-соседей Афганистана. Вторая встреча состоялась 27 октября в Тегеране. В рамках этой встречи механизмом координируются подходы сторон к вопросу афганскому урегулированию, поддержанию устойчивого мира, стабильности, безопасности в регионе. Значительное место в контактах с Тегераном уделяется направлением постконфликтного восстановления Афганистана, практического оказания гуманитарной помощи афганскому народу в избежании сползания страны к гуманитарному социальному коллапсу. Но это именно те региональные, специально созданные форматы проблематики. Я, конечно, не буду сейчас говорить о Совете Безопасности ООН. Это глобальный мировой механизм, который эта тема тоже и с упомянутыми странами, постоянными членами странами, которые также активно работают на ООНовской площадке. Мы, естественно, эту тему не только обсуждаем, но вырабатываем общие подходы. Но при этом еще раз хотела бы подчеркнуть, что вклад в восстановление Афганистана постконфликтное – это, безусловно, в глобальном плане ответственность тех стран, которые там наводили свои порядки 20 лет. Ситуацию в том виде, в которой сейчас есть, нельзя оставлять в наследство народу Афганистана и в качестве проблемы странам региона, не неся всю полноту материальную за то, что там 20 лет натовские страны, страны Запада во главе США. Вот. Есть ли еще вопросы? Всех ли мы охватили? Всем ли мы предоставили слово сегодня?